Друзья, всем привет, всем добрый вечер. Скажите, пожалуйста, слышно ли меня, не перебивает ли меня музыка, нету ли какого-то эха, которое сильно мешает слышать меня. Поставьте плюсик, если все в порядке, чтобы мы могли приступить. Хай, слышно, плюсик, слышно. Если можно, потише музыку. Давайте чуть потише сделаем. Так. Вот так вот. Привет, привет всем, ребят. Всем привет, всем добрый вечер. Как у вас дела? Пишите, что нового, что интересного. Ставьте лайки, пожалуйста. Не забывайте. Постараюсь опять сделать стрим не сильно длинным. Я уже который раз пытаюсь это сделать, но все равно не получается. Я заговариваюсь с вами, вы задаете какие-то вопросы, и я на них отвечаю. Все равно стрим примерно выходит в час 20. Попробую сегодня сделать его покороче. Не знаю, получится или нет. Может быть, мы опять засидимся и будем с вами болтать. Растем, цветем и пахнем. Это хорошо. Если так, то это все супер просто. Я видел вопрос здесь был, когда мы начнем зарабатывать бабло, от Андрея С. Хороший вопрос, Андрей, потому что есть сейчас действительно такая небольшая стагнация в сфере NFT, в сфере GameFi. Я уже об этом много раз высказывался, что считаю, что очень сильно сфера сейчас привязана к рынку криптовалют, а мы с вами видим, что происходит, и я думаю, многие из вас понимают, что будет дальше происходить, что биток, скорее всего, сходит еще ниже, на, там, я не знаю, 16-17, и только потом, спустя определенное количество времени, мы сможем с вами расти, и вот тогда сфера будет более, скажем так, благоприятна для заработка, и мы сможем с вами вернуться к тем доходам, которые у нас были в прошлом году, в прошлом цикле, когда мы действительно зарабатывали очень большие деньги на сфере Play to Earn, GameFi и NFT. Значит, почему Dota и стрим по видеоиграм? Не очень понял вопроса. Кстати, вот, наверное, я уже не поправлю, я забыл выставить. Нет, я выставил. Я понял, о чем вопрос. Почему Dota? Да потому что нельзя выставить какую-то там определенную NFT-игру, кроме Axie Infinity особо. И поэтому я выставляю просто то, что сейчас популярно. Значит, о чем мы сегодня поговорим, друзья? Тема у нас сегодня бесплатные NFT-проекты. Давайте я гляну, сколько на стриме вообще сейчас человек. Вот, значит, бесплатные NFT-проекты – это те проекты, которые не требуют от вас каких-то вложений перед тем, как вы зайдете в нее. Да? То есть вот вы просто зашли на сайт и можете уже как-то участвовать, что-то там делать, чтобы потенциально получить какую-то прибыль. И вот о таких проектах сегодня у нас пойдет речь. К сожалению, я таких проектов много прям не знаю. И еще меньшем количестве сижу, потому что бесплатные проекты мне меньше всего интересны, доход там очень маленький, и, я когда-то с этого начинал, да, мой канал начинался, собственно, именно с таких проектов, я ничего не вкладывал в сферу NFT, в сферу криптовалют, я все начал вот именно с GameFi, с проектов, которые приносят какую-то маленькую сумму денег, там $1, $2, и просто с этой суммы потом раскрутился и начал получать хорошую прибыль. О таких проектах мы сегодня поговорим с вами. И повторюсь, не стоит ждать огромной мега прибыли. Если вы планируете заходить в какие-то проекты без вложений, готовьтесь к тому, что вам придется тратить на это время, и отдача будет просто минимальна. Но это ваша плата за то, что вы не вкладываете сюда никаких денег и тем самым просто никак не рискуете. Также я хотел бы попросить вас, если у вас есть какие-то проекты бесплатные, потому что, опять же, повторюсь, у меня нету цели там искать какие-то проекты с бесплатным входом и сидеть в них, потому что я сконцентрирован немножко на другом. Я обычно ищу бесплатные проекты только для вас, чтобы вам рассказать, какие есть варианты, потому что очень много новичков мне пишут в личку. Вот, собственно, давайте приступим. В принципе-то, да. Что я предлагаю вам сделать сегодня на стриме? Я расскажу про парочку бесплатных игр, да. Буквально парочку, потому что это вот то, что я точно знаю, да. О роллер-коине поговорим, это то, что вы сейчас видите на своих экранах. И дальше посмотрим, как у нас дела в Авигочах. Я делал видео с бесплатным входом в Авигочу, как это можно сделать. Как можно зайти, кому-то видео зашло, кому-то не зашло. Просто на стриме посмотрим, как там дела, попробуем зайти в эту метавселенную и побегать там, пособирать кристаллы.
получится ли у нас что-то или нет. А вы тем временем будете задавать мне вопросы и, возможно, накидывать в чате какие-то бесплатные проекты. И, собственно, я буду смотреть, что там и как. Прям вот в режиме реального времени. Напишите какой-то интересный проект, и в него попробуем залететь, посмотреть, как там можно развиться, какой есть потенциал и так далее. Просто пообсуждаем вот такую вот тему сегодня. И давайте тоже, перед тем, как приступим, я дам небольшой анонс следующего видео. Скорее всего, видео будет такое, следующее. Мне нужно будет уехать, 24 числа я уезжаю в Сочи, вот. Но вы без контента не останетесь, в это время выйдет видео на моем канале, мне написал паренек, он участвует в проекте Era 7, да, я снимал видео об этом проекте Era 7, это коллекционно-карточная игра, и стримы у меня были по этой игре, вот. И этот паренек входил в топ-10 игроков в этом проекте. И очевидно, что у него опыта намного больше, чем у меня, и какие-то более мелкие нюансы он знает лучше меня, и этими нюансами он поделится с вами. Он расскажет, там, какими колодами лучше играть, с чего лучше начинать, с компании или там, я не знаю, с рейтинга, сколько можно заработать, если ты там попадаешь в топ-10, в топ-5, почему там, можно ли там новичку с бесплатной колоды как-то развиться. В общем, все эти ответы на вопросы вы услышите в следующем видео, поэтому если вы не подписаны на канал, подпишитесь, поставьте колокольчик, чтобы это видео не пропустить. Вот такой вот небольшой анонс, и перейдем непосредственно к бесплатным проектам. Значит, ссылочка на игру, которую вы видите сейчас у себя на экранах, находится в описании к этому стриму. Это игра Roller Coin, она уже достаточно давно находится на рынке, и в нее можно начать играть абсолютно бесплатно. Я уже вкратце рассказывал в одном из своих видео, что здесь нужно делать и какая цель. Если, опять же, вкратце, у нас есть комната, в которой мы будем собирать майнинг-установки, и эти майнинг-установки будут приносить нам токены, да, валюту, крипту, то есть это симулятор майнинга, да, вот, я сижу, да, вы можете своего человечка здесь сами сделать, там, рожицу ему налепить, компьютер, там, и так далее, короче, и вот есть майнинг установки, которые стоят определенных денег в виде токена этого проекта, вы можете их покупать, и эти установки дают вам определенный хэшрейт, да, хэш-пауэр, я не знаю, называйте как хотите. И этот хэш-пауэр приносит вам деньги. Какие деньги? Как здесь конкретно зарабатывать? Вы здесь можете выбрать вот такой вот список криптовалют. Это не игровые криптовалюты. То есть, если вы будете выбирать, выберете BNB и направите весь свой хэш-пауэр в BNB, то вы будете зарабатывать реальные BNB. Это не игровые. Это настоящие BNB, которые, ну вот, по нашему курсу, да, сколько сейчас BNB? $216. Вот, будете майнить BNB, будете получать BNB, которая стоит $216. Естественно, там определенное количество этих BNB. Начать играть здесь можно абсолютно бесплатно. Вот, ссылочка в описании к этому стриму. В чем суть игры? Значит, вы заходите, и вам нужно играть в различные игры. Вот, тут есть спектр игр, да, и эти игры будут приносить вам определенное количество дополнительного хэшпауэра и энергии. Вот давайте сыграем сейчас вот такую мини-игру. Здесь все очень просто. Можете давать своим детям, братьям, сестрам, кому угодно, жене. В общем, суть просто за определенное время выполнить условия этой игры. Вот в моем случае это сейчас вот такой вот шарик, который должен убить все вот эти вот кубики, которые находятся напротив меня. После того, как я их убиваю, у меня есть возможность нажать кнопку, и в зависимости от того, каких успехов, ну, как быстро я прошел этот уровень, да, насколько этот уровень был сложный, мне дается хэш-пауэр, а также энергия. Там определенные плюшки еще, кстати, падают. Вот в хэш-пауэр может там x2 выпасть. В общем, сейчас все, собственно, увидите, если повезет даже, может быть, что-то выпадет. Вот, да, вот он мой рейтинг. U-Power 907 ТХ в секунду, да, вот я нажимаю Gain Power, и это все загружается ко мне, мой вот этот вот ТХ в секунду увеличивается. И чем больше вы играете, тем больше вы можете увеличить этот ТХ. Играть здесь нужно каждый день. Вот, кстати, вот он, собственно, Free Power, да, мне выпал на 24 часа. Это то, о чем я говорил. Я прям угадал. Вот. Заходить сюда нужно каждый день, играть в эти игры нужно каждый день. Я сейчас делал так, что у меня майнится токен этого проекта, вот этот Roller Coin. Я хочу сделать так, чтобы я всю комнату забил вот эти вот майнинг установками, да. Как только я забью, я не знаю, буду ли я дальше что-то делать, возможно, я вторую комнату открою и буду вторую комнату забивать. Ну вот, в общем, хочу развиться в этом проекте
там, не знаю, максимально, как у меня получится, без особого время затратности, да, то есть я там играю, бывает, пару игр в день, да и все. На данный момент я нахожусь в топ 15 тысяч, да, если мы зайдем вот сюда, вот, профиль Stats, вот он я, да, вот я поднялся на 663 места вперед, плюс 9% по факту. Нахожусь я на месте 14 849 из 2 миллионов 690 тысяч. Вот такой вот у меня рейтинг. Не знаю, может быть, получится в топ 5000 залезть, может быть, в топ 1000 залезть, и потом уже стоит тогда, там, допустим, майнить какие-то токены. Но вот такая вот цель в моей... Такую цель я себе сам поставил и буду смотреть на результат. Получится у меня здесь что-то заработать или нет. Это просто эксперимент, у меня нету цели здесь разбогатеть. Просто ставлю сам эксперимент для того, чтобы в будущем рассказать вам о своих успехах и о том, насколько стоит и насколько целесообразно входить в эту игру и тратить на нее время. Опять же, повторюсь, участвовать вы в этом всем можете бесплатно. И также нужно помнить, если вы собираетесь бесплатно сюда заходить, то вам нужно будет выполнять различные всякие задания. Вот тут есть вкладки, там есть задания, потом каждый день клеймить награду нужно. В общем, вам нужно сделать здесь по максимальному всякие ивенты. Здесь постоянно проходят различные ивенты. Вот вам в них нужно участвовать. Если вы бесплатно входите в этот проект, то вам только так. Вам только вот за счет ивентов и придется подниматься, потому что в противном случае это все очень надолго затянется. Оно и так затянется, но если вы будете вот просто играть и больше ничего не делать, то это будет вообще очень-очень-очень долго. Поэтому имейте это в виду. Знаю некоторых ребят, у которых есть ферма аккаунтов в этом проекте. Результат, ну я не скажу, что вау, ну какой-то результат есть, там какие-то деньги они зарабатывают. Поэтому берите на вооружение и смотрите, думайте. Опять же, повторюсь, в бесплатных проектах много вы априори не сможете заработать. Просто это такое для новичков, я не знаю, для студентов, для школьников, у которых нету каких-то финансов для того, чтобы инвестировать и рисковать ими. Вот такой вариант подходит вам. И я когда-то начинал сам с подобных проектов, и у меня получилось. Я раскрутился, и все у меня было как надо. Посмотрим, что вы здесь пишете. Подскажи игры с минимальными вложениями. С минимальными вложениями, Splinterlands с минимальными вложениями. Вкладываешь $10, собственно, и играешь. Что еще с минимальными вложениями можно? Надо подумать. Вот так вот из головы сейчас сложно даже сказать. А Вигочи пока сдулся. Ну смотри, он сдулся в плане вот хождения и подбирания кристалликов, возможно. Но в целом индустрия Вигочи развивается очень хорошо. Очень хорошо. Не трать время, Вигочи насыпают только в субботу с 5 до 7 часов вечера, сдулись, короче. Так, Ксакс Санта. Привет, слышал новость про платные транзы, ВАКС, какие мысли? Слушай, я давно высказывал, во-первых, я эту новость не слышал, мне там приходили оповещения, что там они в Твиттере что-то постили, но конкретно эту новость я не читал. Если не сложно, скинь мне, пожалуйста, в личку, я прочитаю, более подробно ознакомлюсь. Вот. Но я говорил вам, ребят, об этом, что это нас ждет, потому что ВАКС сдувается, и я закрытое видео делал в своем телеграме, и рассказывал, что ждет ВАКС в будущем. Вот, как бы рассказывал, что им придется что-то делать. Не зря они сделали там платные вот эти вот кошельки, да, то есть раньше мы могли сколько угодно кошельков регистрировать. Сейчас нам нужно заплатить там 1 ВАКС, да, для того, чтобы зарегистрировать новый кошелек. И они будут вынуждены это сделать. Транзакции будут стоить либо ЦПУ, либо, в общем, что-то будет, потому что им как-то нужно поддерживать токен. А так как токен в основном продают, потому что его в больших количествах зарабатывают в играх, то, конечно, ситуация здесь выглядит не очень. Но я думаю, что ВАКС еще поднимется. Я как бы цели давал по ВАКСу, записывал закрытое видео в телеграм-канале. Я такие видео записываю, бывает. Кто не подписан на мой телеграм-канал, посмотрите. Но, собственно, мы опустились в точку, которые последний раз были. Так, когда мы это были? 22 июня 2021 года. Я даже помню эту точку, потому что я здесь тогда еще закупал ВАКСы.
Вот. Ну, потом мы, конечно, до доллара аж поднялись. Я думаю, что в следующем цикле, ну, я думаю, минимум 50-60 центов вакс может стоить. Может стоить, я не могу сказать это с какой-то вероятностью, но я думаю, что такие цели для него вполне достижимы, и именно по этой причине я свои ваксы не продаю, у меня их больше 150 тысяч, по-моему, даже, может быть, больше 200 тысяч ваксов. Я их просто держу, жду более удачных, скажем так, ценовых значений для реализации. А если платно зайти в эту игру, сколько стоит? Слушай, ну ты зайди, посмотри, вот тебе нужно купить, я не знаю, что ты имеешь в виду платно? Если ты там имеешь в виду платно купить одну майнинг-машину, самую дешевую, там, я не знаю, она стоит 2,6 роллер-коина. Но тут, блин, это тебе ничего не даст. Абсолютно тебе ничего не даст, как бы. Тут я не знаю, что для тебя платно. Платно можно зайти там, скупить все оборудование, здесь самое крутое. А платно можно зайти и купить вот эту одну штучку, которая тебе погоды вообще никакой не сделает. Поэтому это очень такое... сложный вопрос, я не знаю, что ты имеешь в виду. Ребят, поставьте лайки, пожалуйста, если вы их еще не поставили. Я буду вам очень благодарен. Давайте посмотрим, что у нас с Авигочем. Я давно сюда, если честно, не заходил. Новости про Авигочи я читаю, потому что мне очень нравится, как они развиваются. Возможно, на бычьем рынке. Так, почему у меня здесь эфир стоит? Мне нужен полигон. Полигон. Давайте, вот он, полигон. Я думаю, что на бычьем рынке Авигочи могут показать хороший результат, если они дотянут, доживут до того момента. Но я думаю, что все, в принципе, у них будет хорошо. Они в плане развития, как метавселенной, как блокчейна, они большие молодцы. И это та игра, на которую можно смотреть с перспективой. Да? Нам не обязательно сейчас прям зарабатывать большие деньги. Мы не найдем сейчас игру, в которой большие деньги зарабатываются, потому что просто сейчас не то время. Сейчас медвежий рынок, сейчас все должны терять, а не зарабатывать. Поэтому смотрите на это все немножко с большей дальновидностью, и тогда вы сможете с перспективой показывать результат, а не единожды там заработать где-то, а потом все потерять. Смотрите все наперед. Давайте посмотрим, значит, что нам нужно. Кстати, стейкать здесь можно же, да? Уже, по-моему, здесь появилась вот эта вот штука, чтобы стейкать. То есть потихонечку это все тоже так. Ну, где я заходил? Вот это, по-моему. Короче, здесь два пула есть. Два пула. И в одном пуле там несколько позиций. Можно стейкать токены. В принципе... Это ожидаемо, да, что они это все сделают. Мост, также они подлатали. У них мост проблемно работал. Сейчас уже, я недавно проверял, когда, ну, не так, где-то месяц назад я проверял, он уже намного лучше работал, нежели раньше. Такс, значит, что нам нужно? Нам нужно взять Авигочу сейчас в аренду. И попытаться побегать, посмотреть вообще, что там по количеству людей, которые бегают на карте. И что у нас по кристаллам, которые валяются просто так. На одном из интервью ты говорил, что есть игры без вложений, где на одном аке можно 30 баксов в месяц поднимать. Какие именно это игры? Слушай, ну это были времена Alien Worlds. Сейчас ты в этой игре уже такое не сделаешь. Стоит понимать, что у каждой игры есть свои временные рамки, в которых она существует и в которых она показывает максимальную эффективность. И после чего эта игра будет сдуваться. И это ждет абсолютно большинство игр. Не будет вечной игры, которую вы все время сможете играть, не знаю, 5 лет и зарабатывать там $1000. Такого не будет. Вам придется либо дополнительно вкладывать какие-то средства, либо искать другую игру. Поэтому берите себе в голову такую мысль, что все игры, они временные. Вы должны прийти, разобраться в игре, научиться на ней зарабатывать, заработать, вовремя выйти и пойти искать другой проект, в котором вы будете дальше зарабатывать. По-другому не получится. Есть, конечно, вечные игры по типу Splinterlands, RE7, Gods Uncharted и так далее, которые связаны с турнирами. То же самое ПВУ турнирное, да, то есть там вы будете зарабатывать, если вы будете попадать в какие-то топы.
или будете показывать какой-то хороший результат. Да, такие игры, они, ну, тоже, не могу сказать, что они вечные, но они намного дольше живут. Они могут жить несколько лет. 3, 4, 5 лет могут жить спокойно и приносить один и тот же доход, если вы будете постоянно попадать в какие-то топы. CloudGeo, зайди в лейдинг. А что там в лейдинге ты хочешь? Наемный наземный игровой процесс теперь в прямом эфире. Что это такое? Вторичный поток временно отключен за исключением 14-16 по Гринвичу каждую субботу. Как думаешь, Sunflower сколько еще проживет? Слушай, для меня эта игра мертворожденная. Я не знаю, сколько там ребята зарабатывали, потому что я с самого начала говорил, что я в эту игру не планирую заходить. Потому что я знал, что токены опустятся сразу в цене, а я уже много раз говорил, что я получаю доход именно от токенов. Если я буду пытаться зарабатывать на продаже NFT, то у меня вряд ли что-то получится. Я уже пробовал, мне этот вариант не подходит, он мне не комфортен. Поэтому я зарабатываю только на токенах игры и, собственно... Так, вообще не могу понять, почему на полигоне у меня здесь ни хрена нет. У меня же здесь были деньги. Гочи, вот они. Что это за фигня? Не хотели подгружаться. Что по Проспекторс, кто играет? Проспекторс это вообще уже такой старичок, что я даже не знаю. Давайте посмотрим, что здесь по минимальной цене можно подобрать. Какого гочу? Нам чисто посмотреть. 0.115 вот есть. Давайте возьмем его. Так, MetaMask просит оплатить матик. Подтверждаю. Кстати, мне некоторые ребята писали, что у них были проблемы. Были проблемы вот с арендой Гочи. Сейчас проверим, насколько это действительно так. Вот у меня оплатилось все. Все, вот она у меня в аренде. Давайте посмотрим, можем ли мы зайти. Так, коннектимся. Ну все, вот он я. Я не знаю. Вот почему-то мне все время ребята писали, что какие-то проблемы есть. У меня вот который раз уже захожу, никаких проблем. Многие мне писали, немногие, написал один знакомый, долго не мог разобраться, почему у него закрыт портал, вот для того, чтобы зайти в саму игру, у него был закрыт портал, и он не знал, что делать. Оказалось, что он просто не авторизовался в Дискорде проекта, и это ему мешало зайти в портал для того, чтобы участвовать уже в проекте. Какие сейчас игры дают такой профит, как Alien Wars в свое время, а-ля 30 баксов в месяц? Блин, да, сейчас очень многие дают такой профит, многие дают и больше профит. Просто тут вопрос, что в них придется инвестировать. В Alien Worlds можно было начать бесплатно, а тут так-то придется уже инвестировать. Ну вот, допустим, да тут же взять Age of Farming, да. Вот у меня сейчас там есть на кошельке какие-то NFT старенькие. 46 ваксов в день они дают сейчас, да. Но вот 46 мы умножим на 30, и получается 1380 ваксов. Посмотрим по нынешнему курсу. Это $123 в месяц. Да, но понятное дело, что тут курс плавающий. Ну вот ты спросил это, я не знаю, любую рандомную игру сейчас по факту тебе назову, она будет приносить там какие-то деньги тебе. 100, 200, 300 долларов, и проблемы, я не думаю, что какие-то проблемы будут, короче. Так, давайте максимально открутим это все. Я не знаю, будет ли вам что-то видно. Я не знаю, вот кто-то бегает вот так вот, чтобы прям было видно Гочу. Конечно, это ужас. Давайте открутим по максималке. Ну и попробуем побегать. Так, где я на карте нахожусь? Вот что-то я не вижу. Почему я себя не вижу? Не могу... все, вижу на карте себя. Себя вижу на карте. Ну, смотрите, людей вообще нету. Потому что, когда я снимал видео и записывал видео, блин, здесь были толпы людей. Просто огромные толпы, армия людей, которые, не знаю, они бегали друг под другом. И, в общем, какой-то ужас был.
Привет всем. Клауди, твое мнение о играх на платформе Mobox? Я понимаю, что проект полностью коммерческий, надо много вкидывать, но все-таки твое мнение. Смотри, я за Mobox слежу практически с момента создания моего канала. И уже много раз тоже на стримах мне задавали этот вопрос. Тот Mobox, который был раньше, и тот Mobox, который мы видим сейчас, это две абсолютно разные игры, два абсолютно разных проекта, которые очень тяжело сравнивать между собой. Это как, не знаю, вода и огонь. Короче, они очень хорошо с точки зрения разработчиков, с точки зрения развития своего проекта сделали колоссальнейшую работу, проделали просто что-то невероятное. Не все проекты так делают. И за это им огромный респект. И более того, я думаю, что это будет еще дальше развиваться, перерастать какие-то метавселенные глобальные, известные, что у них все впереди. Но с точки зрения обычного игрока и заработка на этих проектах, мне это все выглядит... мне это все не так уж и нравится. Потому что если вот брать Mobox и брать любую другую игру на Ваксе, то я отдам предпочтение игре на Ваксе, потому что я просто смогу там заработать больше в меньший промежуток времени. И я буду понимать свои риски. Понимаешь, вот очень важно не менять известные риски на неизвестные риски. Вот если я сейчас полезу в Mobox, я там вообще сейчас практически ни в чем не разбираюсь. Вот то, что было со старых времен, я там еще могу что-то понять. А что новое, я вообще понятия не имею, не понимаю, как там все работает, это нужно сидеть изучать. И зачем мне вот это вот лезть в какую-то неизвестность, если я могу зайти в любую игру на Ваксе, ее нормально проанализировать и понять, какой у меня риск, какую прибыль я могу ожидать и все остальное. С этой точки зрения я Mobox'ом не интересуюсь. Но как проект, который показал результат, он мне очень симпатизирует. Я думаю, что они дальше будут развиваться. Чувак, сейчас алхимии нет, только в субботу разливает, сезон закончился. То есть я, могу здесь просто не бегать. Я понял. Ну, давайте тогда, знаете, что сделаем, друзья? Скидывайте свои идеи, какие проекты вы бы хотели сейчас посмотреть. Бесплатные, либо с минимальными вложениями. Давайте условно назовем $10. С вложениями до $10. Пишите название проекта, только пишите прям, как они называются. Потому что сейчас каждый проект похож друг на друга. И, чтобы мы напоролись... чтобы мы нашли именно то, что нам нужно. И поставьте, пожалуйста, лайк. Вас больше 150 человек на стриме, а всего 56 лайков. Как-то немножко обидно. Спасибо за комментарий, твой очень объективный. Спасибо, Валерий. Тоже приятно, что задаешь такие вопросы. Он миллион Марс топ на Ваксе. Да, согласен, вполне. Даже отрицать не буду. И на прошлом стриме мы как раз обсуждали эту игру. Шикарно. Я говорил, что горячо рекомендую этот проект. Вообще супер, ребят. Вот посмотрите, я думаю, многим зайдет. Очень хорошая штука, очень хороший проект. Мне он нравится. Вот честно нравится, я бы в нем сидел, если бы я бы не снимал видосы, не смотрел бы в день миллион проектов и так далее. Вот смотрите, миллион on Mars. Спасибо большое за комментарий, Тим. Скажи, что думаешь, по Diggers World можно зайти $6? Смотри, с Diggers World... во-первых, ребят, стоит сразу сказать, что я написал, что я вышел с проекта. И я давал условия, пока, исходя из которых я буду выходить из проекта. Первое условие, это если окуп на основные NFT будет 25 дней и выше, да, 25-30 дней и выше, я давал, либо если я увижу резкое увеличение отрицательной динамики в курсе токена. И по второму факту, вот я увидел очень резкую отрицательную динамику. Давайте сейчас, чтобы не быть голословным, я вам все это покажу. Если сейчас у меня Алкор не будет тупить, я не знаю, что с ним в последнее время. Так. Вот диггерсы, да, ваши. Диггерсы. Кстати, я в проекте окупился, я заработал. Поэтому немного, но заработал, поэтому, в принципе, все хорошо. Я вышел, наверное, где-то, вот честно, я даже не помню.
Я не помню, когда я вышел, но мы как бы видели, да, я говорил, что для того, чтобы мы остались в проекте, нам нужно было увидеть вот такой вот боковичок, который бы продолжался, и все тогда было бы супер. Но мы полились ниже, и тут уже не имеет смысла сидеть, потому что в таких случаях, если вам нравится проект или если вы хотите делать какие-то фермы, я рекомендую всегда перезаходить в игру. Что это значит? Это значит, что вы здесь выходите, фиксируете, продаете все ваши NFT, продаете токены этого проекта. То есть, в общем, полностью все активы убираете из него, ждете, пока он просядет еще и вот до донных значений дойдет. Цены на NFT падают, цены на токен падают. Вот здесь вот вы покупаете NFT, делаете себе ферму из NFT, покупаете дешевый токен, раскидываете его по аккаунтам и сидите фармите. Бот для проекта есть. Вот так вот я рекомендую делать, если вам очень прям проект нравится и вы любитель делать какие-то фермы. Вот. Но я не знаю, ребят. Если ты еще не зашел в проект, конечно, ты можешь зайти, потому что здесь, падать, сложно дальше уже. Понятное дело, что все равно отрицательная динамика будет сохраняться, но она уже будет медленная, не будет такой резкой, и ты даже, может быть, что-то здесь сможешь заработать. Даже, может быть, что-то сможешь заработать, если ты как бы в проекте не находишься. А если ты в нем сидишь, то, тут уже вариантов нету. Я не вижу смысла выходить, уже сиди и фарми до талого, пока не окупишься, если ты не окупился. Любой проект на Ваксе КРУ из-за их заморочек со стейкингом. Слушай, да, я не знаю. Если нормально застейкать один раз, то вообще никаких проблем нету. И все боятся этого стейкинга, я не понимаю, в чем причина. Во-первых, ребят, кто не знает, я в своем Яндекс.Дзене писал целую статью, реально целую статью для вас написал, в которой написал, как зарабатывать ваксы на пассиве. И тут описано, что если вы эти ваксы стейкаете, то вам нужно проголосовать за гильдии. Я вот здесь все пошагово вам расписал, что у нас есть два способа получать пассивный доход от монет VAX. Способ первый, через блокчейн. Заходите сюда, нажимаете, все для вас расписал, показал, где нужно проголосовать за гильдии и что вы будете получать с этого доход. Если вы застейкали ЦПУ, то вы будете на пассиве получать дополнительно VAX. Я целую статью об этом написал, почитайте, пожалуйста. Очень полезно будет. Вот, допустим, давайте, смотрите. У меня там застейкано почти все ваксы, которые есть у меня на этом кошельке, они застейканы. У меня там какая-то часть только, а остальное все на бирже. И у меня все это приносит доход. Вот смотрите, я захожу сюда, claim. Так, сейчас я авторизуюсь. Вот, пожалуйста. Claim. Next Genesis Rewards 0.84 вакса. Next голосование 541 вакс. Вот, тут можно заклеймить Genesis, заклеймить Void. Как голосовать? Вот сюда заходите, я вам показывал тоже миллион раз. Вы выбираете гильдии, нажимаете кнопку проголосовать. Если вы не знаете, что это такое, значит открываете мой Яндекс.Дзен и читаете статью, в которой я детально все расписал. Прям по полочкам все разложил, как, что нажимать, куда кликать. И все. Поэтому, если у вас есть проблемы с ЦПУ, то, скорее всего, вы либо жадничаете, либо не понимаете, как можно на этом тоже дополнительно заработать. Я не думаю, что какие-то проблемы с ЦПУ там у ребят, которые старички, ни у кого нету. Вот. Кто со мной там сидел, там, не знаю, когда у меня было 3-4 тысячи подписчиков, ни у кого проблем нету, потому что мы уже все это прошли, и были времена, когда ЦПУ так подскакивал, что вот просто было невозможно. Вот ты стейкаешь, он все равно скачет, стейкаешь, все равно. Вот я помню, была неделя, вообще ничего невозможно было сделать. Ничего. Вот просто такое ощущение, что и Atomic Hub, и Vax площадка просто замерла, и не было возможности ни купить NFT, ни продать, ни перевести, потому что ЦПУ там просто зашкаливал. Вот тогда были тяжелые времена. Сейчас такого нету. Застейкали, и все, сидите себе и радуйтесь. Запись будет трансляции, на какую игру? Так, да, запись будет, конечно, все стримы остаются в записи, ребят. На какую игру сейчас в долгосрок можно входить с вложениями около $10? Столько Splinterlands, $10, я других, наверное, даже не знаю сейчас. Что думаешь про Пикастера? Долго проживут? Я не думаю. Не, проживут-то долго. Тут вопрос с заработком. Мне нравится сама игра. Вот давайте глянем, что там по Пикастеру вообще у нас.
Я на телефоне залипаю, я даже, если честно, токены не выводил последние разы. По MLS. Что тут у нас? Ну, слушай, не так все критично на самом-то деле. Не так все и критично, но я не думаю, что они прям будут долго жить. Я думаю, до конца 2022 года большая часть игроков отсюда уйдет, потому что будет нерационально тратить там большое количество времени и получать не очень большую прибыль. Я думаю, до конца 2022 года тут все закончится. Опять же, если они не придумают что-то новое. Тут тоже, знаешь, как... Ну, если резко не начнется бычий рынок. Но я думаю, что бычка начнется только там в конце 23-го, начале 24-го. Какими клавишами ты так двигаешь и сокращаешь шкалу больше-меньше на укоре? Я не очень пойму. Ну вот если ты вот так вот имеешь в виду, то это колесико вот я двигаю. А если ты имеешь в виду вот это вот, то просто я зажимаю, вот где циферки зажимаешь левой кнопкой мыши и растягиваешь, как тебе удобно. Если хочешь там вытянуть свечи, можешь их, я не знаю, вытянуть прям вот такими сделать. Можешь, наоборот, супер маленькими сделать. И колесико. Все. Так, вопросы. Ребят, я жду от вас какие-то идеи. Бесплатные проекты накидывайте. Блин, у вас по-любому есть. Вы же сидите. Куча новичков меня смотрит обычно. Вы обычно там находите какие-нибудь игры, пишете, Гео, снимай там. Тут я нашел бесплатную игру, а сейчас все молчат. Это что такое? Давайте-ка. Не стесняйтесь. Какие сейчас актуальные игры без вложений для заработка, как Alien World в свое время? У меня есть видео на канале, посмотри, пожалуйста. Смотри, заходишь. Я собрал там вот такие игры, о которых я сам слышал, которые я знаю, которые, ну, в которых реально чего-то там заработать. Видео как называется, кто помнит? Вот, заработок без вложения NFT игры с бесплатным входом. Вот оно, 2 месяца назад я снимал видео, посмотри его. Возможно, подчерпнешь для себя что-то интересное, что-то новое. Gods Uncharted. Не, ну это понятно. Давайте не будем затрагивать коллекционно-карточные. Вот. Мы точно знаем, про какие игры. PvU, Splinterlands, Gods Uncharted, Era 7 и еще одна какая. В голове, на языке крутится, не могу назвать. За 10 баксов спокойно можно зайти в R7. Вот, если в R7 можно заходить, то я бы, ну вот, если выбирать между Splinterlands и R7, я бы сейчас больше выбирал R7. Больше R7, мне кажется. Galactic Escape, играю сейчас, пару дней, ну там я смотрел, мне такое себе. Здоров, ну вот сегодня Мир М вышла. На Корее вход бесплатный. Кстати, вот по поводу Нина Куни, ребят. Нина Куни тоже задаете мне вопросы. Нина Куни, еще раз повторюсь, тоже на прошлом стриме, по-моему, я говорил вам. Не знаю, давайте как картинками вам показать игру. Нет. Блин, тут другие Нина Куни, по-моему. Нет, вот она, да. Сама игра очень классная, друзья, но в такие игры вы не должны идти ради заработка. Даже если вы будете абузить, тут, знаете, вот время, когда можно абузить и что-то получать, оно очень-очень-очень короткое. Вспомните тот же Мир 4. Но вот такие игры, они не для заработка, короче. Вы туда идете получать удовольствие, и да, есть небольшая возможность при благоприятном стечении обстоятельств получить какую-то копеечку. Но идти туда чисто для того, чтобы зарабатывать, ну, это глупости, только потеряете время. Так делать не надо. Если вам прям хочется в какие-то серьезные такие игры играть и зарабатывать деньги, то вам нужно идти в РМТ. Вот реально, идите в РМТ, тогда вас это устроит. Там, ну, хотя бы стабильность есть. А не так, что завтра токен опустится и все, вы уже зарабатывать не можете. Валкин. Слушай, Валкин хайпует вообще прям. На самом деле молодцы, это ж русские ребята сделали, если я не ошибаюсь. Валкин прям круто. На самом-то деле. Я скептически относился, что они еще на Солане находятся. Но как они продвинули по маркетингу, вообще вот просто молодцы.
Я респект кидаю ребятам. Надо будет им написать, попросить, чтобы они мне что-нибудь дали, какую-нибудь NFT-шку. Если разработчики, Валкин, если вы смотрите меня, скиньте мне что-нибудь. Буду благодарен. Молодцы, реально. Очень круто, очень здорово. Конечно, в мотивационно вот эти поощрительные проекты я бы сейчас не лез. Не лез бы просто вот. Просто потому что время такое сейчас. Но Валкин прям молодцы. Реально молодцы. Вот если брать Step In, да, как оригинальный проект, то Валкин, наверное, я не могу сказать, что по хайпу они сравнятся, да, между собой. Понятное дело, что Step In намного выше всего этого дела, но, блин, короче, я в восторге, молодцы. Реально, ребята, молодцы. Вот с этими еще они сделали, то, что там выбивать вот этих вот всех героев, покемонов, вот этих вот надо. Ну, молодцы. Я думаю, денег они неплохо заработали. Почему именно VAX? Как насчет других блокчейнов игры? Слушай, я снимал в свое время про многие блокчейны. Я снимал и про Polygon, и про Binance Smart Chain, и про Ethereum, и про просто коллекционные NFT снимал. Тут важно понимать, чем отличаются блокчейны и в чем преимущество одного и недостаток другого. В VAX тебе не нужно постоянно платить за транзакции. Возьмем пример с CryptoBlades. Кто помнит проект CryptoBlades, поставьте плюсик в чат. Я пойму, что, скорее всего, вы старички. Вы старички. О, кстати, смотрите. Вводите CryptoBlades. Чей видеоролик здесь? Я помню, я летом снимал. CryptoBlades был первый проект, который принес мне деньги, которые я не рассчитывал даже получить. То есть он мне принес очень много денег. И тогда я понял, что, блин, реально игры могут приносить огромный доход. Реально, там, я не знаю, у меня в неделю выходило там... Да даже не в неделю. Даже не в неделю. У меня в день, я помню, на одном из стримов показывал ребятам, у меня в день выходило $500 профита. $500 в день выходило. Можете поискать, я как бы не вру, посмотреть стримы вот в то время, когда вот это вот видео у меня вышло, где-то там, может, через 2-3 недели я делал стрим и показывал, реально $500 в день выходило. Так вот, немножко отошел от темы, значит, CryptoBlades. Игра на Binance Smart Chain. Игра с Oracle. Но в чем проблема была у нас? В том, что в определенный промежуток времени комиссия съедала больше, чем мы получали в самой игре. И получается, что игра уже не имеет никакого смысла. То есть, да, в игре мы можем зарабатывать. Действительно можем зарабатывать. К тому времени уже у всех были фермы. У меня у самого была небольшая ферма в CryptoBlades. Небольшая. Но и эта ферма приносила бы мне деньги. Если бы не комиссии на Binance Smart Chain, тогда BNB стоил не маленьких денег. И в этом и проблема. Если бы эта игра была на Ваксе, то этой проблемы бы не было. И комиссии на Ваксе нету. И как минимум, я бы думаю, еще бы месяц-полтора я бы мог в этой игре зарабатывать чисто на своей ферме. Да, там доход с каждого героя был намного меньше, чем ранее. Но из-за того, что нету оплаты комиссии за транзакции, я бы мог спокойно сидеть и фармить еще, дожимать эту игру до талого, выжимать последние соки из нее, и еще бы заработал, я не знаю, там 5-7 тысяч долларов, наверное, бы заработал. Вот в чем проблема. И кроме этого, игры на Ваксе, я тоже говорил, с чем это связано, в том, что они все привязаны к площадкам Atomic Hub, Nifty Block, но если мы заходим на Atomic Hub, мы всегда видим, какие игры здесь есть. Мы всегда видим, и даже если мы заходим купить какую-то NFT для проекта Age of Farming, мы смотрим, опа, а что это за игра тут какая-то появилась новенькая, какая-то там, вот, да, я условно говорю, DC Фанка, да. Заходим, смотрим, думаем, блин, а что-то новое, что-то хайпует, нужно тоже зайти. Начинаем интересоваться, потом эта игра вам нравится, и вы сюда вкладываете деньги. Если вы зайдете в какую-то игру на Binance Smart Chain, вы никогда не увидите сбоку какие-то другие игры и не заинтересуетесь этим. И получается так, что площадка VAX, она сама продвигает свои игры, даже того не осознавая. Вернее, пользователи некоторые этого не осознают. Разработчики-то понимают, как это работает. А на Binance Smart Chain куда нам нужно зайти? Вот, допустим, ну вот я зашел, я не знаю, что это? Нет, это не то. Где?
Ну вот в CryptoBlades я зашел. Вот как мне увидеть еще какую-то игру, на которую я могу обратить внимание и зайти? Такой игры нету. И когда эта игра заскамится, да, там умрет, мне нужно будет где-то искать другие игры. А на Ваксе это всегда видно. Даже если какая-то игра в топе, всегда кто-то обратит внимание на другую. Вообще, ну, тоже я уже, по-моему, отдельный стрим на этот счет делал, рассказывал, в чем преимущество разных блокчейнов и почему, как выбрать игру, да, почему нужно выбирать игру иногда на Binance Smart Chain, иногда на Ваксе, иногда лучше на эфире. Нужно понимать преимущества и недостатки каждого блокчейна. Плюсики, сколько тут старичков. Я тут даже толком никого не знаю. CryptoQWERTY, вот что-то знакомое. Федор Ли, не помню. Вот NFT Gaming. Знакомый ник какой-то. Два BNB поднял на нем. 2 BNB. Ну, слушай, 2 BNB это немного. Но слушай, тогда BNB, блин, в те времена он столько стоил, что грех было не поднять BNB. ПВУ живет еще, с точки зрения фарма нет. С точки зрения режима PvP, PvE и турнирной вот этой вот всей истории, да. Да. В плане турниров, попадания в топы, он еще живет. Так, не хотите вы мне бесплатные игры скидывать, чтобы я посмотрел их для вас? Ну тогда хотя бы поставьте лайк и подпишитесь на канал, я не знаю, подпишитесь на телегу. Ребята, еще раз напомню, какое видео планируется следующее. Людей сейчас побольше. Значит, Эра 7 проект, мне написал паренек. Там он в какие-то рейтинги попадает. Вот, и следующее видео будет, в котором он ответит на интересующие вас вопросы, а-ля сколько можно заработать, там, попав там, в топ-10, какими колодами лучше играть, с чего лучше начинать новичку, как развиться и так далее. Это будет вот такое вот видео. Поэтому, если вам этот проект интересен, или вы планируете, или не знаете, входить в него еще или нет, то можете подождать это видео. Я думаю, оно будет на днях совсем. Я думаю, скорее всего, даже на этой неделе. Сегодня среда у нас, да? Да, я думаю, на этой неделе оно выйдет у меня на канале. Поэтому, если интересно, подпишитесь. В любом случае, это не будет информация для вас лишней. Я не думаю, что видео будет там какое-то супер длинное. Посмотрите. И там уже будет более вам понятно, стоит ли принимать решение о том, чтобы входить в эту игру или нет. Может быть, Tennis Maps. Давай посмотрим, что такое Tennis Maps. Я не слышал, если честно. Tennis Maps. Это я так понимаю. Не, это что-то не то, по-моему. А можешь название сайта скинуть? Или как-нибудь? Как-нибудь... Блин, а как еще? Я точно правильно вел? Tennis Maps, NFT. Давайте попробуем первый сайт открыть. Да, скорее всего, вот это вот он. Но про это я ничего не слышал. Давайте лишнее позакрываем здесь. Слушай, но мы, насколько я понимаю, мы говорим про бесплатные проекты, а тут как бы прайс 0,079 эфира. Я не думаю, что это меньше $10 сейчас. Конечно, эфир просел. Это $85. Нам такое не подходит. Нам нужно что-то бесплатное. Бесплатное или с минимальным входом. Я думаю, для многих ребят было бы это все интересно. Так, а где белая бумага? Почему я ее не вижу? Ладно. Так. Тут тоже white paper я не вижу. Ну ладно. Про Эру 7. Итак, тонна игр. Надеюсь, ролик будет хоть укомплектованный. Инфы, да, я постараюсь. Сделаем... я не очень бы хотел, чтобы это был супер длинный ролик. Хотя очевидно, что такие ролики не будут там 10 минут. Они будут дольше. Все-таки. Но я постараюсь сделать с
с тайм-кодами, чтобы вам было, короче, все удобно посмотреть в сжатом формате самую интересующую вас информацию, чтобы вы много времени на это все не потратили. Какой проект можно сейчас заходить с банков до $100? Можно в Age of Farming, можно Splinterlands, можно Era 7, можно Gods Uncharted. Что еще можно? Наверное, все. Так, по памяти. Из того, что я перечислил, вот выбирай. Так. Кармаверс, зомби. Слышал, о таком с нуля можно пару баксов апнуть, но до большего нужно донатить от 100 баксов. Не, это не очень. Там такое. Про Era 7 много поверхностной инфы, но конкретных тактик, расчетов и нюансов нигде нету. Ну слушай, потому что вы смотрите видео в основном таких же обзорщиков, как и я, у которых нету цели там дать вам полноценный гайд по этой игре. Вот у меня тоже нет такой цели, чтобы вот я вам рассказал, там, какую колоду нужно выбрать, там, нюансы героев. У меня такой цели нету, потому что я в этом проекте любитель, я не собираюсь там стать киберспортсменом и так далее. И я просто хочу вам показать обзор, что есть игра коллекционно-карточная, перспективная, в которой можно заработать какие-то деньги. А если вам эта игра понравится, то я думаю, что вы найдете себе какие-то сообщества, возможно, какие-то гильдии, кланы, где ребята более опытные смогут вам рассказать какие-то более мелкие нюансы в этой игре. Кстати, видел тебя в Дискорде у Ридвана в звонках. Что думаешь про инфу, которую он говорит? Да то не звонок был, я, наверное, ему просто писал. Вот. Я очень, не знаю, очень хорошо отношусь к Ридвану и к тому, что он говорит. Мне очень нравится его подход. У нас подходы чем-то схожи. У нас разные сферы, да. Он занимается трейдингом, я занимаюсь NFT, но подходы у нас очень схожи. Он очень консервативен в торговле. Но когда нужно, он будет агрессивен. И вот у меня точно так же. Я максимально консервативен. Всегда вам говорю, что я стараюсь всегда заходить на минимальную сумму. Стараюсь прежде всего сократить свои риски и только потом заработать. А не наоборот, заработать и растянуть свои риски. Вот в этом мы очень похожи. И мне очень нравится его подход, поэтому, собственно, я у него там сижу в закрытом сообществе. Вот, тоже сейчас начал трейдить потихоньку. Не мега крутые результаты, но иногда в день бывает пару сотен получается наторговать. Посмотрим, что будет дальше. Так. Вывод с NFT игр на карту сейчас без проблем возможен. Ни с одной NFT игры ты не сможешь вывести на карту ничего. Для того, чтобы вывести деньги с NFT игры, тебе нужно вывести токен, перевести токен NFT игры в токен, который торгуется на какой-то бирже, там или в USDT, или в BUSD, или там в какой-то, не знаю, токен-посредник, и потом с биржи уже выводишь через P2P или там как угодно себе на карту. Ну, ребят, те, кто следят за мной, вы знаете, что у меня сейчас проблема с Тинькофф банком. Вернее, проблем уже нету. Я просто заблокирован у них в Тинькофф банке. Ну вот я выводил через P2P деньги, и они меня заблокировали. Поэтому имейте это в виду, будьте осторожны, потому что всякое может быть. И ситуация на самом деле неприятная. Мне-то все равно, что я заблокирован там у них в банке. Есть куча других банков, которыми я могу пользоваться. Хотя есть еще другая парочка банков, которые меня заблочила. Проблема в том, что у меня были немаленькие деньги, можно так сказать, в акциях, в Тинькофф инвестиции. И мне пришлось все акции распродать для того, чтобы все эти деньги вывели мне на другой банк. Вот эта проблема была большая. А то, что там я Тиньковым не смогу пользоваться, да, в принципе, черт с ними. Что там про Потато? Слушай, Потатосы, мне недавно ребята скинули. Там они сделали комиссию 90% или комиссию на вывод токенов. Короче, какую-то огромную комиссию. МРП, по-моему, да? Да, МРП. Ну, я как бы говорил, ребят. В какой-то момент было понятно, что к чему это все приведет. И повторюсь, я знаком с ребятами, с разработчиками Medium Rare Potato. Более того, я знаком с ними с тех времен, когда у меня было 1000 подписчиков.
Вот я реально знаю этих разработчиков. Когда у меня было 1000 подписчиков, я с ними общался, мы помогали друг другу в некоторых вопросах. Короче, я очень давно знаю этих ребят, больше года, может быть, больше 1,5 лет. Вот, и они начали делать свою игру. Я говорю, все, здорово, молодцы, давайте, я в вас верю, все хорошо у вас будет. Показали мне дизайн, мне очень понравился дизайн, впечатлил. Я говорю, все здорово, но в какой-то момент, когда они залистились, им не хватало маркетинга, реально не хватало, не только маркетинга даже, наверное. Вот сложно сказать, сложно, потому что, конечно, я уверен, 100% есть какие-то внутренние вещи, о которых мы с вами не знаем, которые мы с вами не видим, которые видят только разработчики, и просто, возможно, была какая-то проблема, с которой они не могли справиться, и, ну, вот такого вот опыта не получили. Я думаю, что они на этом не остановятся и сделают еще другие проекты, которые будут намного лучше, намного качественнее и намного прибыльнее и для разработчиков, и для пользователей. Но по поводу Потатосов я не знаю, имеет ли смысл сейчас тут что-то делать. Может быть, у них есть какие-то планы, если честно, я не особо слежу там в Телеграме за то, что они делают сейчас с проектом, поэтому не могу как-то дать прогноз. Я просто сказал, что я вышел с проекта в своем Телеграм-канале. Я напомню, что в Телеграм-канале я всегда говорю, если я выхожу из какого-то проекта, я пишу, все, ребят, я с проекта вышел частично, или вышел полностью, или планирую выйти в ближайшее время. Я всегда об этом пишу, если кто не знает, подпишитесь. Еще раз спрошу, что думаешь о Mining Network. Слушай, я очень много раз уже говорил, на каждом стриме говорю, что я не полезу в игру без белой галочки. Я знаю, что там можно заработать денег. Я, более того, на прошлом стриме рассказывал, что с этой игрой я знаком был еще до того, как она вообще была где-то вот здесь, когда вы о ней узнали. Потому что мне кто-то скидывал и предлагал, спрашивал мое мнение. Вот точно я знаю, что кто-то мне писал и показывал эту игру, потому что очень сложно не запомнить вот этот вот сайт, да, основной. Он сделан, ну, скажем так, интересно. Интересно сделана вот эта вот главная страница. Вот. И если белой галочки нету, то для меня это красный свет. Я сюда не полезу, потому что я не знаю, в чем у них может быть проблема. У них может быть проблема со смарт-контрактами. Может быть, там что-то неправильно сделано. И есть вероятность того, что ваши деньги украдут. Потому что, напомню, если вы участвуете в проекте, вы подписываете транзакцию в блокчейне, и она у вас остается. Если вы зайдете на VAX, короче, вот сюда вот. Короче, то вы увидите все транзакции, которым вы дали доступ на постоянной основе. Это означает, что эти транзакции могут с вашим кошельком как-то взаимодействовать. Если нет белой галочки, то есть вероятность того, что там что-то нечисто. Понимаете? И я не готов рисковать. Я повторюсь, я очень консервативен, и прежде всего я сокращаю свои риски. И очевидно, что я буду сокращать риски, если у проекта нету белой галочки, то я в него просто не полезу. Я понимаю, что может быть там какая-то незначительная проблема у них, поэтому нету белой галочки, но какая правда на самом деле, знают только разработчики и Atomic Hub, ну и VAX, естественно, понимаете? И вряд ли разработчики будут вам прям откровенно делиться, что у них там действительно происходит. Так, что я вам хотел показать? Я хотел вам показать, где остаются транзакции. Транзакции, вот, посмотрите, пожалуйста. Вот я взаимодействую с Alcor, да. Я подписываю там транзакции, и, видите, я могу его реворкнуть, то есть отключить транзакции от Alcor. Тогда в следующий раз, когда я буду заходить на Alcor, он меня попросит снова подписать транзакцию. Но если она здесь есть, если я поставил галочку, и она все время как бы по умолчанию подписана, и она не просит у меня подписывать, то, что вот у вас слева окошко вылазит «Заапрувить», да, вот там, если вы галочку ставите, то это все дело попадает сюда. Вот у меня Potatoes здесь, вот у меня Collect Social здесь, CryptoSwap у меня здесь. То есть те проекты, которым я доверяю, они здесь. А вот бывает, заходишь, и тут есть какие-то неизвестные проекты. Реально такое бывает, друзья. И в таких случаях я вам рекомендую просто, вот, допустим, Sunglass World, да, возьмите, реворкните его. Просто возьмите, реворкните, уберегите себя от своих рисков. Я рекомендую хотя бы раз в месяц проверять вот эти вот все смарт-контракты, потому что бывает, просто, не знаю, устали, не обратили внимания, подписали что-то лишнее, и это может очень плачевно
для вас обернуться. Я с таким сталкивался, и многие мои зрители с этим сталкивались, когда воровали и все NFT, и все деньги. В общем, позаботьтесь прежде всего о своей безопасности. Поэтому я не лезу сюда, вот именно в майнинг нетворк. Не знаю. Если получат белую галочку, буду уже рассматривать какие-то варианты. Пока нет. Можно ли в перспективе зарабатывать месяц на ЗП, если зайти в 5 игр с вложением по $10? Я не думаю, что сейчас. Не на медвежьем рынке. Если бы это был бычий рынок, я думаю, вполне. Вполне. Я повторюсь, ладно, я не буду якать, там рассказывать, сколько у меня чего. У меня получилось. У меня получилось вообще без вложений зарабатывать какие-то хорошие деньги. В чем проблема отдельный кошелек зарегистрировать для игры? Проблем нету, но это гемор. Тебе нужно будет передать туда NFT, застейкать там ЦПУ. Все время заходить, понимаешь? У меня несколько аккаунтов. У меня несколько аккаунтов Анчора, несколько аккаунтов Ваксов. Вот этот вот мой публичный кошелек, который вы все знаете, за которым многие из вас следят и пишут мне там, когда у меня что-то появляется новое в кошельке. А есть, естественно, не публичные кошельки, которые я не хочу кому-то показывать, потому что, есть вещи, которые я бы не хотел, чтобы попадали на глаза кому-то. Поэтому никаких проблем нету. Более того, я когда делал курс, кто не знает, я проводил курс ребятам по заработку на NFT играх. Я рассказывал, у нас была отдельная тема про стоковый кошелек. Вкратце, что это такое? Это кошелек, который вы делаете на Анчоре или на Ваксе, то есть на блокчейне Wax Wallet, не на Анчоре, короче. И просто все NFT туда сливаете, которыми вы в данный момент не пользуетесь. И сливаете туда все деньги. И этот кошелек не должен у вас подключаться ни к чему. Ни к чему, никогда он не должен подключаться. Ни одну транзакцию вы не должны подписывать. Ваш этот кошелек должен быть стоковым. То есть, допустим, как нужно по уму делать. Вот у меня валяются NFT проекта Farmers World. Их здесь просто куча, не знаю, их здесь миллион у меня. Сколько у меня здесь? 477 NFT в проекте Farmers World. Вот они мне сейчас не нужны, и я сейчас ими не пользуюсь. Что я должен сделать по уму? Я должен взять все эти NFT и отправить их на стоковый кошелек, чтобы в случае взлома моего кошелька я не потерял эти NFT. Да, не жалко будет, они сейчас практически ничего не стоят. Но бывает такое, что NFT лежат, которые стоят каких-то денег, и вы пока не планируете продавать ее. И такие вещи должны лежать отдельно на отдельном кошельке. Отправляйте все на стоковый кошелек, и потом, если вы хотите продать, заходите на этот стоковый кошелек, отправляете эту NFT на ваш рабочий кошелек и продаете здесь. Точно так же рекомендую поступать с деньгами, которые вы держите. Я частично храню в кошельках, частично храню на бирже. Вот у меня на Хобби там лежат 150 или 170 тысяч ваксов. На этом кошельке, вот вы смотрите, у меня здесь, $815. Но это ж не все, что вы видите. Если мы зайдем и посмотрим, сколько у меня здесь застейкано, то вы увидите, что у меня здесь еще застейкано 28, почти 29 тысяч ваксов. Да? То есть это тоже не маленькая сумма денег, которую, по идее, я здесь не должен хранить, которая должна быть на стоковом кошельке. И вот я грешу такими вещами. А новичкам вообще противопоказано. Обязательно стоковый кошелек делайте и отправляйте туда все, что вам пока не нужно. Стейкайте, пусть пассивные ваксы приносят там. То, что статья на Яндекс.Дзене я вам говорил. Все делайте так, как нужно, на стоковом кошельке, и пусть у вас там все это дело лежит. X-World Games, как тебе карточная игра, мне не нравится, очень старенькая уже. Очень старенькая. Так, сколько у нас идет стрим? Наверное, будем закругляться, ребят. Стрим идет час. Хотел сделать короткий стрим, опять заговорился с вами. Поэтому напоминаю, что скоро будет видео новое на канале. И на следующей неделе тоже будет видео, скорее всего, будет о новом проекте. Я сейчас присматриваю, о чем можно вам рассказать. Интересно, что было бы не просто так посмотрели и забыли, а что-то, что вас могло бы заинтересовать. На следующей неделе будет видео, на этой неделе будет еще видео на канале, поэтому обязательно подпишитесь на YouTube канал, подпишитесь на Telegram канал, чтобы не пропустить там какую-то важную информацию, потому что мне всегда легче написать сообщение в общий Telegram канал, чем записывать целое видео, которое по времени будет занимать меня 3-4 часа. Вот вся эта запись, монтаж и так далее. Подпишитесь, чтобы не пропустить что-то важное. Плюс я новости кидаю различные, пишу из каких NFT игр я выхожу,
В общем, не пожалеете, я надеюсь. А если не понравится, просто отпишитесь и все. Ставьте лайки. Всех обнимаю, всем продуктивной недели. Я думаю, скоро услышимся. Буду прощаться, всем пока.